Все, значит так. Надо красиво сделать. Здравствуйте, дорогие мои подписчики на ютубе. Всем здравствуйте. Та серия видеороликов попала у нас с вами куда? Правильно, попала с вами в тренды. Это значит что? Что мы всех... Вот так вот делаем и... Вот так вот, короче, делаем, понял? Так что ставь, продолжай лайки, подписывайся на канал. Да, и все, кто спрашивали, когда у нас что-нибудь с Red 21 будет, не знаю, скоро я хотел, чтобы у нас с ним, так скажем, было. Там не чики-брики, а было, но у нас будет. Сейчас я клуб открою, и мы с ним, знаешь, как начнем этот всякие... Мы с ним хотели сюрф-стреминг в бане поесть, а он, я не знаю, он вроде не отказался. Надо его вытащить, а то он попал под влияние еще одного красивого там оператора своего. Я на Инстаграм, кстати, его подписан, да. Так, все, ладно, поехали. Давай, 3, 2, 1, все, поехали. Эй, ну давай, Twitch, ВТФ, ясно. Родители знают, что ты стример. Сначала я никому ничего не рассказывала, я стримила, потом маме рассказала. Мама подумала то, что я... проститутка. Говорит, я видела таких девушек, они на камеру сиськи показывают за деньги. Я не показываю, у меня их нет. Она говорит, ну это я знаю, что у тебя их нет, говорит, ну ты ж ничего не показываешь за деньги. Я бы показал за деньги. Я вот такая. Я бы показал за деньги. Ты еще на кресло копил, да? Так это недавно было, я ж недавно накопил на кресло. Не, ну у меня, конечно, сейчас не самое лучшее игровое кресло, но все равно тоже неплохо. Придется на ножках сидеть. Да Руслана, ну я же могу Соряна, ты это делаешь, ты тупая пизда, и ты прекрасно знаешь, что я нахуй говорю, блядь, я не буду с тобой стримить, это нахуй просто невозможно, блядь, ты ебанутая, ты, блядь, нахуя ты это делаешь, и так, блядь, ты понимаешь все, нахуя, ебанутая, блядь, просто у меня все, у меня срыв. Она настолько гиперболизирует, вот типа 5... Пошла нахуй, ты знаешь! Прошло... Вы прикиньте? Да. Короче, они, оказывается, кто-то из них умный, а вторая, короче, у нее она просто скрывала. У нее все-таки жопа догорела. Нормально что-то. Опять кто-то блюет. Ну что-то, блин, каждый раз, когда я что-то строю. Как быстро достать 1000 рублей? Зайти к братишкину и задонатить ему. Есть пробитие! Ты дома, мой сладкий? Мырка коша, моя попка немытая. Дома. Люблю тебя, перчик мой, люблю тебя. Позвони мне. Я тут... Ладно. Хотел я тут кое с кем встретиться в неофициальной обстановке. Я что-то передумал. Пиу. Конечно. Это у меня дед настолько пиздат, что у него усы есть, а у твоего бати даже члена нет, блядь, я в ахуе. Вы вообще-то брат с сестрой. Слушай, ты на моего батю рыбы. Все, прощайте, ребята, меня увезли в Татарстан. А ты вроде не сильно далеко, ты там где-то в горах. Да. Это Меня же- увезли в горы, украли, Где-то блядь, как принцессу. гору уехали, Не, блядь, не я, по я, дороге. не, я опустился, блядь, в 2D пространство куда. Ты брат с Меня сестрой. принизило немножечко. Ой, бля. Кирилл, ты доволен хуйней? Ну, блядь, он подох. Ох, сука! И тачка вместе с ним. Я могу свистеть. Ну вот, теперь будешь меня доставать. Я не знаю, вы можете меня назвать дебилом, но почему-то... Короче, я понимаете ли, почему вы ржете на стримах? Я раньше думал, что вы дебилы, но оказывается нет. Это реально... Я, короче, порой вот так получается, что, короче, я сам себя смотрю, и мне смешно. Это нормально? Мне кажется, нет. Сам.
Да нет, ну это ненормально над самим собой смеяться. Это дичь какая-то. Посмотрите снизу. Теперь я не хочу трахнуть мясника, теперь я хочу трахнуть дядю Лёшу. Жди меня. Ам, Нет, дядя Лёша. Эй, ну давай. Ну, я просто Уроды, посмотрел свою блядь. какашку, даже последнюю. Типа, Бан! нормально выглядит. Дуракам. Понимаете, такая бодрая, консистенция собрана, все отлично, Просто- выходит тоже прекрасно. Просто Ричард сегодня ко мне подходит и Я такой, какое же нас- прекрасное говно. Мы на стриме угорали, хватит из меня тут делать этого. Альфонса, Леголаса, кого там? Этого. Леголаса. На стриме сидели вместе, смеялись. Че началось-то? Я вам показывал пикап, а вы мне тут взяли, наклепали, дурачки опять. Ерунды разные. Она даже не сразу не смылась, такой. настолько она большим была. Просто- Мне пришлось ведро использовать для этого. Фу, Рич, ну об этом вот я не знала. Я не хотела знать. Вот, ну потому что у нас долго наполняется бочонок туалета, очень долго. Так получилось, что Ну, он давай старый поздравим тебя с этим. Короче, нет, просто он сегодня ко мне подходит Потише такой говорит, сделать. Так, у меня, почему я как ты веду? сказал, пикантные Пикантная тема. типа. темы. Я только думаю, ну сейчас, наверное, что-то будет заливать не про Всем еду. приятного аппетита. Вы на Твиче, Надо здравствуйте. покушать. Потому что если мы не кушаем, значит мы не какаем. А если мы не какаем, значит не живем. Вот так. Чё Посейдон? Посейдон это когда вы, блядь, какаете, вам какашка, блядь, падает и водичка об жопу бьет. Это Посейдон. Чего, блядь? Кого? Мой пиздюк. Чё он сказал? Я даже такого не знал. Я не знал такого. Приятного. Обидно, да? Спасибо. Посейдончик. Можно я просто поем? Нет. По-любому подробное турнире. Призовой Ой. фонд $1 000 000. Так, малыш, ты спать не идешь. Ты сидишь здесь, чтобы я проснулась, и ты даже не моргнул, сидел, понял? Играл в Fortnite? Да. Поцелуй Посейдона, блядь. Включаем чат, стрим, чтобы тебя ничего не отвлекало. Какой Есть поцелуй- ты поцелуй меня Посейдона? умеешь в ближайшие 2 дня. Ой, блядь. Шутить ты моя. $1 000 000? Да, я такая. На Да-да-да. Фортнайте $1 000? Вот вы, конечно, падлы. Гаденыш, блядь, выбредок, блядь, за старое взялся. Понятно? Андрюха лох, Ксямба топ. Не понял. Откуда звук сейчас был? Ну хватит, блядь, раскидывать. Прекрасно, сука, знаешь, что будет, блядь. Что будет? Тикай с городу, тоби пизда. У парней не бывает внутреннего неспокойствия. Ну вот попробуй не подрочить пару месяцков, и я посмотрю, какое у тебя там будет внутреннее спокойствие. Как ты спокойно будешь оценивать любую даму. Значит так. Я осуждаю. Мы таким не занимаемся. Заткнись. Я таким не занимаюсь. Вы тоже. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я бы сказал ай-яй-яй. Кто спросит, что я так ругаюсь, вот ай-яй-яй. Кто таким не занимается, плюс чат, лайк. Посмотрим. А вот мы и посмотрим. Ага. А ну-ка на ютубе. Кто это будет смотреть? Давайте честно признаемся. Вот кто вот никогда этим не занимается, сразу лайк. Вот мы видим в тренды, и все будут знать, что это стереотип. Что только девочки этим занимаются, мальчики никогда. Да. Мы не такие. Ага, рассказываешь мне тут. Шоколада. Давай, мы сделаем это прямо здесь.
Впервые делаю это так извращенно. Мы не можем. Я не хочу больше в РП играть. Я передумал. Я не буду больше. Не зовите меня играть в РП вообще никогда. Вообще никогда. Я не пойду играть в РП. Винчестер. Я не пойду. Я не пойду играть в РП. Нет. Что-то не крути ты. Нет. Да ты... Мне одному кажется, что он на братишкина За похож. что мне это все? За что мне Тимур? Мне одному кажется, что он на братишкина похож. Или нет? Похож, серьезно тебе говорю. Что-то есть такое? А голос Хисуса? Ля, Вася. Слушай, ты реально братишкин, смотри, даже пострижен так же. Никак. На, Вова сейчас красиво постригся. Муки. Мне Ой, нравится, да я не одобряю. надо. Откуда у тебя столько силы-то? Я даже не напрягаюсь. Что ты там делаешь? Что происходит? бля? Посмотрите. Что по характеристикам ПК у тебя? Ой, видюха цель. Ой, видюха. Прям там. плане. Тебе много не надо. Поспать внизу, поесть, в комнате поесть. И в туалет сходить, да, мам? Нет, ну разбросать грязные труселя и носки по комнате. Зачем тебе лучше? Все равно испоганишь. Поэтому, сынок, я тебя люблю. Хорошо? Я тебя тоже, мам. Хорошо, спасибо, что ответил на вопрос. Целую, мам. Потом к тебе зайду, короче, после стрима. Целую. Да, давай, целую. Всем, кто лайк поставит на этот видео, чтоб вас так всегда поддерживали. Да. И чтоб главное, сейчас точно будет много лайков. Сейчас. И чтоб наши мамы, у кого, конечно, они есть и живы, чтобы они всегда были здоровы. Прям. На таком несерьезном видео такой серьезный хотел сказать, тост сказал. Все будьте здоровы. Золотые слова, Юрий Венедиктович. Да, что я сказал, и прям захотелось маме позвонить. У тебя еще на троллейбусе же ехать и на метро, поэтому выбирай время, маршрут. На собаках 2 дня. Куда? Точно. До моей комнаты. Понял, все, хорошо, мам. Блять, мужики, блять, я сейчас вам покажу этот стул. Бля, я думаю, вам ладно, парни. Шок-контент, блядь, для вас специально. Что происходит на той половине комнаты. Все, мужики. я надеюсь, вы не успели заскринить. Конечно, нет. Это пиздец. Конечно, нет. Я тупой. Тупнина. Тупой тупого. Она тупая. Я тупой. Кот. Нет, Вот кот умный. умный. Вот коты умные. Вы тупые. Все мы тупые. Просто тупняк. Вы слышали? Тупизна Нет? тупости. Вопросы есть? Невероятные тупицы. Просто тупее нет никого. Юзи херни не И скажет. как только начнешь так думать, тебе легче будет жить. Быканул. Песен не написанных. Скажи, кукушка, напой! Я ебал Харстоун, блядь. У меня, говорит, кот проснулся. О, деду. Деду. Боли в голове не могла даже. То мне деду такое нравится. Ебать, ебать, ебать. Слушай, а мы, кстати, так и не посмотрели ни разу, ни одного выпуска «Беременна в 16». Какие же дуры, блядь. Фух ты, ёк ты, блядь. Ни в одной игре мне еще не хотелось сделать просто вот так вот. И идти по этому величественному... Бля, иди прямо. И идти по этому величественному месту. Нихера. Фу, какая мерзость. Шит такое. Поэтому, если что, ребят, я буду стримить с Твичкона, не удивляйтесь. Блядь! Да иди ты нахуй, лох! Что ты, сука, тут бегаешь-то? Объелся блох! Сука, да ну... Я не хочу в это играть. Я не буду в это играть. Спрашивайте, откуда у меня такая инфа, но... Короче...
Не пойму, что, Окси новый клип, что ли, свой выпустил, или что? Или мне показалось сейчас? Иногда безумно тяжело с этим смириться. Вот мне очень У меня глаз. Бомж ебаный, чё опять у мамы денег попросил? У меня глаз задергался. Всё, это не в притон, по-моему, дорога была. Максим, это в притон, все хорошо. Все У меня глаз хорошо? дергается. Да, все хорошо. Братан, прошу прощения, вышло недопонимание, вышло недопонимание. Не выходи. Сука. Прости, братан, вышло недопонимание. Я все возмещу, Юра, я все возмещу. Все возмещу. Качество 144. Да как заебал этот звук. 5-5-1, блядь, когда бьешь на вот это. Вот поэтому я в Херстон не играю. Никогда. Ёб твою мать, машина не работает! Годно. Годно. Я у мамы дрифтер. Вот, а ты не в сети, собственно. А почему? А вот видишь, для этого и надо запускать. Почему? Блять. Ебать, а если мы сейчас с гексогена... Мы же не с гексогена канал запустили. Мы же не с гексогена. Блять! Ребят! Ребят, извините! Храни вас Господь! Плюс 2 бана. Всем дай бог здоровья! Христа ради, Гекс, не увольняй, блять! Представляешь, что ты девочка Гексогена? Только чтобы она Кытов была. Я девочка Кыти. Я Кытина девочка. Кытина. Не понял. Не, на самом деле сложно. Сложно с этим стулом совладать. О! Ебо! В смысле? Сложно с этим стулом совладать. О! Ебо! Да. Не, на самом деле сложно. Сложно с этим... Кто, я не пойму, запустил Хисуса в Братишкина? Не понял. Это что за смесь? Это... В смысле? Это что за два в одном, я не пойму. Ты их сын? Нет, Вова бы мне сказал. Вова мой сын. В смысле? Как вообще работает? Я только сейчас обратил внимание, насколько у него голос на Хесуса похож. Это ж пипец. Стулом совладать. О! Ебо! Бля, я упал! Ой! А чё постоянно пацаны угрожают бабам, что они их трахнут? Блин, я вот не боюсь, я вас сама всех трахну. У меня друг Леха был в Таиланде. Потом ему вот так сказали, и потом вот это та-та-та-та-та-та, и титры пошли, короче. Друг Леха, не я. Друг Леха тоже. Ну, хороший мой знакомый. В Таиланд я, кстати, больше не поеду. Ну. Эй, пеструнчик, ты чё как? Ладно. Когда мне было 15 лет,
Я ездил на самокате и всех бабушек пугал своим членом. Со мной по соседству жила соседка Светка, и мы с ней кидали камни по соседям без 15:08. Нам было скучно очень. Блять, что? И мы шли к бабке Нельке покупать самогон. А потом, как напивались, мы весело ебались. А уже днем я шел довольный по селу, ведь никто не знал, что я выебал козу. У меня большой одноглазый Джеки Чан. Это вам не Качан, это Джеки Чан. У меня большой одноглазый Джеки Чан. Че я только что увидел, я не пойму. Только что я вообще увидел? Что это за трэш? Я отъебал его, слышишь? Я его в сраку выебал. Твоя матка ту, курва. Ну что, посмотрел видос? Посмотрел. И лайк поставил. И на канал ты подписался. Красава, удачи, братан. Встретимся в следующем видеоролике.